На часі програма країна онлайн. Її журналісти розкажуть сьогодні про проблеми та перспективи малої авіації України. Україна відома виготовленням найбільшого літака у світі. Ан Мрія. Однак таких літаків світ багато не потребує. Значно більше перспектив у малої авіації кажуть фахівці. Спектр використання якої надзвичайно широкий. Отож, про перспективи малої авіації в Україні ми попросили розповісти конструктора літаків Юрія Яковлєва. Пане Юрію, добрий ранок. Наскільки Добре. зараз тема малої авіації, вона актуальна і вона може прижитися в Україні, в українських реаліях? Ну, діло в тому, що легка авіація, вона вже прижилась, навіть не можна сказати, що прижилась, вона живе в Україні і робить це вполне успішно. А, так скажем, частная авиация уже в течение там, двух десятков лет, она все-таки развивается. Это что касается статуса, а то, что касается ну, практического застосування, э, то, что можно будет использовать, например, для бизнеса, сельскохозяйственное использование, э, или, э, наоборот, может быть малая авиация интересна государственным каким-то службам? В первую очередь, малая авиация это фундамент, я подчеркиваю, фундамент большой авиации. Потому что никакой пилот Боинга не начинает учиться на Боинге. Все учатся на подобных самолетах, вот, может быть, немножечко больше, может быть, немножечко меньше. Все начинают с малых воздушных судов. Двухместных. Обучаться и это, как бы, я считаю, наибольшая польза для общей авиации, мировой, малой авиации. Пане Юрию, кроме того, Вы еще и конструктором. Насколько Вам сейчас комфортно работать в современном правовом поле украинском? Насколько Вы чувствуете конкуренцию? Насколько Вам просто легко работать как конструктор? Я просто счастливый человек. То, что кроме меня на фирме есть мой партнер, вот Олег Литовченко, который как раз вот эти взаимоотношения предприятия нашего и государства по бизнесу, это его обязанность. То есть я счастлив тем, что я... <coughs> моя обязанность это создание воздушных судов, создание самолетов, испытание их вот, и полеты на них. Вот, то есть это наиболее вкусная часть нашего бизнеса. А что можно сказать? Мы, как и всякое предприятие, мы живем там на земле, мы не витаем в облаках. Вот. И мы испытываем все те же проблемы, что испытывают все, всякие, все наши бизнесмены. Материалы, которые вы используете для производства, это импортные, это материалы. Вот это изделие, это собирается самые лучшие материалы по крупицам, так сказать, со всего мира. То есть краской он покрашен немецкой. Вот. Ткань которые обтянуты, вот рулевые поверхности французские. Металл американский. Приборы с Китая а двигатель? поставляется. Двигатель австрийский. Винт отечественный, украинский, киевский. Эпоксидная смола, применяемая вот в таких обтекателях, э -э в залезах крыла, в обтекателях колес, концовки. она э немецкая. Стеклоткань, которая вот применяется в этих обтекателях, она с Белоруссии. То есть со всего мира мы собираем все, лучше. все лучшее. да, И э, как бы смешиваем с нашими умными мыслями, и из этого получается очень красивый, надежный и эффективный самолет. Ну и давайте тогда, для того, чтобы подсумывать нашу размову, mm -hmm. приблизно вартость вот такого ветва, сколько он будет коштовать для потенциального клиента? А в, за рубежом наши самолеты продаются от 50 тысяч евро. Вот цена как бы, вот, вот такого воздушного судна. Це не найбільша ціна, ну і не маленька теж. Тобто наші літаки для середнього класу, для людей середнього класу. Ну що, пане Юрію, дякую вам за розповідь і нагадаю, що сьогодні ми говорили про перспективи малої авіації в Україні. А це була країна онлайн, країна така, яка вона є. До наступних включень.